Привет! Тема «Фундаментальная онтология». Мартин Хайдеггер писал, каждый вопрос – это поиск, каждый поиск заранее берет свое направление от того, что ищется. Вопрошание – это осознанный поиск существ в том, что они есть и кем они являются. По поводу Мартина Хайдеггера. Мартин Хайдеггер был немецким философом. По праву он считается одним из крупнейших философов XX века. Хайдеггер был членом и сторонником нацистской партии. В общем, этот аспект является серьезным, так как Хайдеггер был гениальным философом, но его отношение к нацизму. По этому поводу в своих мемуарах друг философа Карл Ясперс утверждал: Хайдеггер вдохновился идеями нацистов после их утверждения у власти. Карл Ясперс писал: «Я не узнавал своего друга и больше не доверял ему. Теперь, когда Хайдеггер стал участником насилия, я чувствовал в нем даже угрозу себе». У Хайдеггера появлялись сторонники его философской мысли, которые утверждали о его причастности к нацизму как о его личной ошибке, и что это не имело отношения к его философии. Итак, теперь о фундаментальной онтологии. В книге «Бытие и время» «Sein und Zeit» наиболее важная работа немецкого философа Мартина Хайдеггера, в которой он рассуждает о концепции бытия. Философ Мартин Хайдеггер провел различие между антическим, антическое – это физическое, реальное или фактическое существование, и онтологическим, учением о сущем и бытии как таковом в целом. Антическое относится к определенной области бытия, тогда как онтологическое относится к бытию как таковому. Хайдеггер говорил, что онтологическое исследование более первично по сравнению с антическим исследованием. В дальнейшем он разработал свой проект фундаментальной онтологии. Проект фундаментальной онтологии появился в результате решения Хайдеггера переосмыслить феноменологию, которую он разрабатывал ранее в сотрудничестве со своим наставником Эдмундом Гуссерлем. Об Эдмунде Гуссерле есть видео на канале, я оставлю ссылку, используя аккуратный набор онтологических категорий. Для проекта Хайдеггеру пришлось искать новые терминологические данные, с помощью которых он смог бы представить структуру своей новой разновидности феноменологии. Значительное изменение терминологии, внесенное Хайдеггером в проект, также привело к пересмотру многих традиционных концепций. Например, тезис о том, что явление является сущностью вещи, не может быть сформулирован только с помощью традиционных понятий. Фактически Хайдеггер последовательно отказывался использовать понятия в их первоначальном, то есть гуссерлевском смысле. Он переосмыслил такие основные философские категории, как субъект, объект, дух, тело, сознание, реальность и другие с новым акцентом на бытие, sein. Для Хайдеггера антические формы исследований, проводимые учеными, предполагают регионально-онтологическую основу, которая в свою очередь предполагает фундаментальное онтологическое начало. Более ранние философы утверждали, что только в явлении можно постулировать сущность вещей. Таким образом, явление было противопоставлено сущности, и это был момент противопоставления субъекта и объекта. Гуссерль дифференцировал свое новое понятие феномена от традиционно принятого понятия феномена как события. Понятие «феномен», введенное Гуссерлем в его феноменологии, несет в себе две характеристики. Феномен как представление мира, как он отражается в сознании, и сущность вещи, как она есть в себе. По мнению Гуссерля, феномен, как он его определял, казался всеобъемлющим и достаточным для его философских начинаний. Перспектива Гуссерля, как ее видел Хайдеггер, оставила некоторое пространство для нового развития феноменологии, при внесении онтологии в феноменологию с новой силой. Для Хайдеггера идеи Гуссерля были в изгнании с их трансцендентальной тенденцией, потому что они были связаны исключительно с сознанием. Их нужно было отбросить обратно в исторический внешний мир. С точки зрения Хайдеггера, попытка его наставника спроектировать и сохранить жизнь только внутри человеческого сознания была не совсем полной. Таким образом, первой задачей, которую взял на себя Хайдеггер, было выяснить, как опровергнуть гуссерлевскую имманентность сознания, сохранив при этом все достижения феноменологии своего наставника. С другой стороны, почему Хайдеггер хотел основать свою новую феноменологию только на такой категории, как бытие, и поставить своей задачей ее формулировку и доказательства? Отвечая на этот вопрос, он ссылается на феноменологическую максимум, без какого-либо намерения непосредственно обращаться к вещам, какой интеллектуальный взгляд вообще будет возможен. Для Хайдеггера ясен необходимый фокус – бытие в его различных формах. На самом деле я существую, вещи, окружающие меня, существуют, и люди, окружающие меня, существуют. Здесь важно понять, что бытие первично,
Например, вещи, я и люди – все это формы бытия. Бытие раскрывается прежде всего в своей множественности в форме отдельных сущностей. Dasein – немецкое философское понятие, обычно ассоциируемое с учением Мартина Хайдеггера. Dasein дословно переводится как «вот бытие, здесь бытие». Обычно его философский обиходный смысл – существование, экзистенция. Хайдеггер утверждал, что Dasein – это сущность, которая не просто возникает среди других сущностей. Скорее, она антически отличается тем фактом, что в самом своем существовании это существование является для нее проблемой. Люди находятся в привилегированном положении для понимания фундаментальной онтологии.